Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил алямин. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва ба'д. Иншаллах, мы сегодня будем рассказывать про дуа. Что такое дуа? Также будем дать определение про тавассуля и истигаты. Но мы будем очень коротко про дуа рассказать. Но если кто-либо хочет в более углубленном виде узнавать про дуа, пусть он прочитает книгу «Ад-дуа ва манзилатуху», которую написал Аль-Аруси. Это очень хорошая книга и большая книга. Также пусть он прочитает книгу «Тасрих ад-дуа», которую написал Бакр Абу Зайд. Также и другие книги есть, но самая лучшая вот эти две книги. Если кто-либо в углубленном виде и более подробно хочет узнавать про это, можете прочитать эти две книги. Но насчет дуа, по арабскому языку дуа для нее есть 15 смыслов, как это упоминает шейх Джейлан Аль-Аруси в своей книге «Ад-дуа ва манзилатуху». Но мы будем некоторые из них упоминать, всех не будем упоминать. Первое это талаб, требовать, попросить. Дуа, в смысле попросить, требовать. И Али ибн Исмаил аль-Эндалуси, который умер в 458 году, в своей книге Аль-Мухассас, он говорит, дуа это является потребовать от другого, просить от другого. Также Абу Бакр ибн Аль-Араби Аль-Малики говорит, который умер в 543 году, ад-дуа фил луга, дуа в арабском языке, валь хакика и истине, это является потребовать, просить. Это он говорит Ахкам аль-Кур'ан. Также такое же определение для дуа дает арабскому языку Ибн Мандур в своей книге Лисан аль-Араб, также Мукатиль ибн Сулейман аль-Бальхи, книга Аль-Ашбах ва Надаир, также Ибн Джаузи, также Аль-Карафи в своей книге Аль-Фурух, также Имам Тартуши в своей книге Ад-Дуа аль-Ма'тур, также Аз-Забиди в своей книге Итхафе и другие. И пример для этого они дают аят от Корана. Аллах в Коране говорит: «Хуналика да'a Закария». «Хуналика да'a Закария». Просил Закария. «Талаба Закария». Просил Закария. Также Аллах говорит: «Ваид культум я Муса, лан насбир аля та'ами вахидин, фад'у лана раббак». «Фад'у лана раббак», «фад'у лана раббак». Ай, проси у Аллаха. Это один смысл. Второй, ад-дуа как ибада идет. И Абу Исхак Аз-Заджадж говорит, который умер в 311 году, в своей книге «Ма'анул Кур'ан ва ирабуху», он говорит, ая дает начало, он говорит: «Уджибу да'вата да'ин ида да'ан». Отвечаю на зов молящегося, когда он зовет. И он там говорит, смысл дуа три вида бывает. То есть дуа разделяется на три вида. И один из них является уединить Аллаха, делать Аллаха одним, единым, вассанау алейхи, и похвалить Аллаха. И он пример дает. Как твои слова: «Я Аллах, ла иляха илля ант». Такой же смысл для дуа дали другие ученые, тоже ахлю луга. И из них является Мухаммад ибн Ахмад аль-Азхари, который умер в 370 году в своей книге Тахтибуль аль-Луга. Также дуа, ее смысл будет как истигатha, истиана. Истигатha это зов, истиана просить помощи. И такой смысл для дуа дал имам Аль-Фарра Яхья ибн Зияд, который умер в 207 году. И он говорит: «Вад'у шухадаакум мин дуниллах». Призовите своих свидетелей помимо Аллаха. «Вад'у шухадаакум», он говорит, алихатакум, своих господов. После этого он говорит: «Якулу истагиту», то есть уд'у, как будто истагиту, взывайте, просите, вот таким образом. Такой же смысл для дуа дал Абдуллах ибн Мухаммад ибн Кутейба, который умер в 276 году в своей книге Гариб аль-Кур'ан.
Также ад-дуа, ее смысл, говорят по арабскому языку, аль-кауль, слова. Как слова, слово человека упоминает ад-дуа. И в таком образе для дуа определение дал по арабскому языку Мукатиль ибн Сулейман, Ашба ва Надаири, также Абу Убайд Ма'мар ибн Мусанна, Маджазуль Кур'ан, также Фарра тоже упоминает это мнение в своем книге Ма'аниль Кур'ан, также Абу Исхак аз-Заджаж тоже упоминает в своем книге Ма'аниль Кур'ан. И для этого пример аята «Да'вахум фиха субханака Аллахумма». «Да'вахум фиха» имеется в виду, там они будут взывать причисти. То есть, там они будут взывать, говорить причисти. То есть Аллаху. А это по арабскому языку. Что такое дуа? Некоторые определения, которые дали ученые. И мы сказали, что там 15 определений, которые упомянул имам Аш-Шейх Джейлан Аль-Аруси в своем книге это дуа ва манзилату. А по арабскому языку что такое дуа? Абу Сулейман Аль-Хаттаби, который умер в 388 году, в своем книге Ша'ну дуа, он говорит: «Ма'на дуа», смысл дуа, «Истид'а'у л-абду раббаху аль-иная». Просит. Это просьба раба своему Господу заботой. «Вастимдадуху ияху ма'уна», и призывать помощи у него. То есть, чтобы раб попросил помощи у своего Господа. И хакикату и сущность этого дуа, это проявление своей бедности, своей нужды, и проявлять, что мощи и силы у тебя нету, кроме как Аллах даст тебе. То есть ты проявляешь перед Аллахом свою слабость и говоришь, что у меня нету мощи и силы, дай мне, о Аллах. В таком образе проявлять свое унижение, свою слабость перед Аллахом. Также Абу Бакр ибн Аль-Араби говорит, и это слова Абу Бакр ибн Аль-Араби передают Аль-Яфи, книге Аль-Мараки Зульфа ибн Араби. Также он говорит: хакикату дуа, истина, сущность дуа, это взывать Аллаха то, что ты хочешь, пользу, и чтобы отдалил Аллах тебя от бедствий. Взывать Аллаха, просить у Аллаха хорошее для себя, и чтобы отдалил от тебя бедствий. И он говорит, Ибн Аль-Араби говорит, и вот эта дуа бывает причиной, чтобы пришел к тебе милость Аллаха. То есть причина милости Аллаха это является дуа. Также Ибн Атир, рахимахуллах, говорит в 630 году, который умер, дуа обхватывает под себя два великих вещей. Первый это пойти по повелению Аллаха, то есть слушаться приказа Аллаха, потому что Аллах говорит: «Уд'уни астаджиб лакум», просите у меня, я отвечу вам. Второе, там ты все убираешь, и ты говоришь: никто ничего не может, кроме как Аллах. И ты не просишь никого, кроме как у Аллаха, свою нужду. Вот эти самые две вещи собирается дуа, говорит Ибн Атир, рахимахуллах, в своем книге «Нихаяту фи гарибиль хадис». Также аль-имам Аль-Халими дает определение для дуа. Вот это определение имама Халими очень хорошее и очень расширенное определение для дуа. Имам Халими говорит: ад-дуа это является мин джумлати тахашшуи ва тадаллуль. То есть в общем это проявление покорности и унижения перед Аллахом, конечно. После этого он говорит: потому что каждый, кто просит, и каждый, который делает дуа, он выявляет, проявляет свою нужду.
и раскрывая свою нужду, он признается тоже, что он является нуждающим тому, у которого он просит. И поэтому она, дуа, подобна поклонению. И этим ты приближаешься к Аллаху. Вот в таком образе говорит он в своей книге Аль-Минхадж фи Шу'абиль Иман. А сейчас, вот это определение по шариатскому термину. А предыдущее определение по арабскому языку. Сейчас, вот это дуа, является ли ибадатом или не является? Или любой дуа бывает ибадатом или не бывает? В первую очередь, любой дуа ибадатом не бывает. Почему? Потому что мы сказали, по арабскому языку она указывает на 15 смыслов, например. А по шариатскому термину она бывает ибадатом. Но чтобы она шариатским термином стала, там необходимо условия, которые, как имам Халими говорит, ты должен проявлять покорность и унижение. Когда делаешь дуа, проявляешь в нем покорность и унижение, это является ибада. Поэтому любой дуа, в котором ты проявляешь покорность и унижение, это является ибада. Поэтому пророк, алейхиссалату вассалам, говорит, хадисы, которые передает Абу Дауд, имам Тирмизи, Ибн Маджа и другие. Ад-дуа хуа аль-ибада. Дуа является ибада. После этого пророк, алейхиссалату вассалам, прочитал ая и говорит, «Вакаля раббукум», ваш Господь сказал, «Уду'уни астаджиб лакум», взывайте ко мне, и я отвечу вам. После этого говорит, «Инна алладхина ястакбируна ан ибадати», а те, которые возгордились попросить у меня, «Саядхулуна джаханнама дахирин», они зайдут джаханнам, зайдут в огонь, нар, униженными. Когда у Анаса ибн Малика спросили про дуа, он сказал, дуа это все поклонение. Это передает имам Табари в своем тафсире, также Абу Мудзаффар в своем тафсире. Также Ибн Аthir в своем книге Нихаяту Гариб аль-Хадис говорит, ад-дуа махдул ибада, это чистое поклонение. Также имам Рази говорит, он говорит, большинство укала, разумнее, сказали, ад-дуа а'заму макаматул ибада. Ад-дуа является величайшее положение поклонения. То есть величайшее положение поклонения это дуа. Также Ибн Хаджар рахимахуллах говорит, анна дуа мин джумлатил ибада. Дуа является из поклонений. Почему? Лима фихи, потому что в нем есть. Ибн Хаджар это говорит. Мин аль-худу'i покорность, валь ифтикару и бедствие. Это он говорит в своей книге Фатхуль Бари. То есть покорность и бедствие ты показываешь в этом дуа, ты показываешь в этом дуа унижение, это является поклонением. И имам Рази говорит очень хорошие слова, после как упомянул слова Аллаха, то есть в своем тафсире он говорит, после как упомянул, «Ва ида са'алака ибади анни фа инни кариб». Если мои раби просят тебя обо мне, то я ведь близок. Про этот аят, когда тафсир делает, имам Рази говорит, поистине Аллах, когда пророка, алейхиссалату вассалама, спросили, где твой Аллах, то есть не таком образе, когда спросили у пророка, алейхиссалату вассалама, про Аллаха, Аллах говорит, фа инни кариб. Аллах не сказал пророку, алейхиссалату вассалама, ты скажи им, что я близок, а сказал, я близок. И имам Ар-Рази говорит, как будто Аллах говорит, о мой раб, поистине ты не нуждаешься посредников во время дуа. И когда ты дуа делаешь, там посредники не бывают. Как будто на это указывает Аллах, говорит имам Рази, делая шарх, делая тафсир этому аяту. Поэтому дуа некоторые ученые разделили
дуа. Некоторые разделили дуа на три части. Как Абу Исхак аз-Заджадж, он разделил на три части. Например, ад-дуа таухид ва сана, ад-дуа амрул ухрави, ад-дуня хату ад-дуньяви. То есть попросить мирские вещи. Первый, кто в таком образе разделил дуа на три части, как дошло до нас, Абу Исхак аз-Заджадж. Другие ученые тоже разделили на три части. Например, ад-дуа уль-мас'ала, дуа уль-сана, дуа уль-та'абуд. В таком образе на три части разделил. Первый, кто дошел до нас, это Ибн Кайим, рахимахуллах, в своей книге Мадариджус саликин. Некоторые разделили на две части. Например, дуа уль-мас'ала и дуа уль-ибада. Первый, кто в таком образе дуа разделил, это Ибн Таймия, рахимахуллах, который дошел до нас. После него последовал Ибн Таймия и Ибн Кайим, рахимахуллах, тоже. Также некоторые разделили на две части дуа, как дуа у-ибада и дуа уль-ада. Это в таком образе разделил Мухаммад Рашид Рида, и он это тахкик на Сиянатуль Инсане, тахкике он упомянул это. Коротко, обширно про эти разделения, про дуа, если вы хотите знать, вы можете посмотреть книгу «Дуа ва манзилату», которую написал Джейлан аль-Аруси. Очень хорошая книга. И после этого тавассуль и истигатha. В первую очередь мы откроем книгу тех ученых, которые разрешили тавассуль и истигатha. Это книга Ибн Хаджара, Ахмад ибн Мухаммад ибн Хаджар аль-Хайтами, который родился в 1909 году и который умер в 1973 году. Его книга называется «Джавхар мунаддам фи зиярат аль-Кабри аль-Мукаррам». Он здесь говорит, 173 странице. «Валя фарка байна дикри тавассуль валь истигатha». То есть разница нету между тавассулем и истигатхой. Упоминание тавассуля и истигатха разницы нету, говорит он здесь. Например, Маусуатуль Юсуфия фи адиллати суфия. Это тоже те, которые разрешили. Он тоже здесь говорит, например, вот. Он дает определение для тавассуля, и дает определение для истигаты, и дает определение для истиани, и в конце говорит: فَيَظْهَرُ لَنَا أَنَّ تَوَسُّلَ وَالْإِسْتِغَاثَةَ وَالْإِسْتِعَانَةَ شَيْءٌ وَاحِدٌ. Этим нам выявляется, проявляется, что истигата и истиана и тавассуль является одним. То есть оно одно и то же. Вот в этом книге это тоже говорится. Сейчас в этом книге, это те, которые не разрешили тавассуль, они говорят, это не одно и то же, тавассуль это другое, истигата это другое. Это, например, который написал Абдуллах ибн Абдул-Хамид аль-Атари. Сейчас ученые арабского языка как дают определение для тавассуля и истигата. Они дают и считают тавассуль и истигата одним и тем же вещем, или они видят там разницу между истигата и тавассулем. Например, тавассуль. Ибн Джарир ат-Табари, муфассир, он в своем тафсире говорит: аль-василя курба, то есть приближение. Также Ибн Мандур говорит: аль-василя это степень, также аль-василя это приближение. Вавасаля фуланун иля Аллахи василатан, человек дошел до Аллаха василатан, имеется в виду, если он сделал хорошие деяния, и этими хорошими деяниями приблизился к Аллаху, это является василя. Вот таком образе говорит Ибн Мандур, тоже Лисан Араби. Также он передает слова имама Джавхари, тоже самое. Василя это приближаться к другому. Также Рагиб аль-Асфахани в своем книге Муфрадате тоже самое говорит. Также Ибн Асир рахимахуллах тоже самое говорит. То есть эти ученые лугата, они говорят аль-василя, ат-тавассуль это приближение. А что такое истигата? Истигата, например, имам Забиди Таджуль Аруси говорит: истигата это истисрах, то есть вызывать, то есть голосом взывать. Также, например, имам Шаукани говорит: истигата талабуль гаус,
просить помощи. Ибн Фарис в своем книге Макаис Луга говорит: Аль-Гаут мин аль-Игатha. Гаут является от Игатha, и это является просить помощи, когда ты в плохом положении. Когда у тебя трудности, просить помощи, это является истигатha. Вот в таком образе говорит Ибн Фарис. В общем, тавассуль это другое, истигатha это другое. Тавассуль это приближение, истигатha это просить помощи. Эти две разные вещи. Нам это проявилось от слов имаму арабского языка. И в каких книгах они говорят это, тоже мы сказали. Сейчас мы узнали, что такое ширк, мы узнали, что такое ибада, мы узнали, что такое дуа, мы узнали, что такое тавассуль, мы узнали, что такое истигатha. Сейчас, в следующем уроке, иншаллах, мы расскажем те истигатha, нет, тот тавассуль, который разрешили все. Сперва будем это определить, какой тавассуль все ученые разрешили. После этого переходим на доводы, которые дали те ученые, которые разрешили тавассуль. И мы будем в первую очередь от этой книги Мавсуат аль-Юсуфия, от этой книги, с первого аята, который он дал доводом, начинать. То есть, почему мы от этого будем начинать? Потому что здесь он по очередности дал эти доводы, которые разрешают тавассуль и истигатha. Вот эти аяты и после нее хадисы мы будем один за другим разбирать. То есть, вот первый аят, который он здесь дает, мы будем посмотреть, в каком образе он шарх делает этот аят, в каком образе те, которые разрешили тавассуль и истигатha, делают шарх этот аят в своих книгах, и в каком образе эти аяты будут шарх делать те ученые, которые не разрешили, и в каком образе этих аятов шарх является тафсирах. И нам выявится, если там указание на тавассуля и на истигатhu или нету. Иншаллах, в следующем уроке мы продолжим. Альхамдулиллахи Раббил Аламин.